поспілкуємося з Галиною Садомцевою і Лазаре Антолієм Лазаренко, Лазаренко координаторами спільнобачення і репортером про ситуацію з Володимиром Киригіуром. Скажіть, будь ласка, як та як загалі ситуація, як яким чином його затримали, і що, що власне відбулося у нас ми стаціонарно, независимо від електричества, у нас стоять генератори, ми тим жив, живемо наші камери. Генератори, генератори, да. наші. Ну, справа да. в тому, що у нас працює два генератори: один бензиновий, другий дизельний. Нам потрібно десь приблизно 40 а, літрів бензину і 40 літрів дизеля на, на добу. Угу. тобто на добу. Ми... Генератори? генератори для того, щоб ми могли трансплювати, тобто для того, щоб працювало наше обладнання, освітлення, освітлення, камери, для того, щоб можна було заряджатися, але саме для цього опалення. Ну, для того, у нас же наметова студія працює прямо на Майдані. Для того, щоб студія прямо на меті знаходиться, нам потрібно багато електрики. Для цього у нас працює два генерації. Да. Да. І, цей, і ось ми десь, десь раз на добу а, постійно їздимо за паливом на а, автозаправку. Ну, ось Володя взяв каністри, завантажив їх в машину і поїхав, власне, на заправну станцію. Далі Галина розповість, вона да. більше знає. Діло в тому, що взагалі найцікавіше, що ми спеціально обклеїли наші каністри, щоб розуміти, що це спільне бачення відносить, з красивими такими наклейками. И мы так... Он просто приехал вместе с нашим же э, тоже оператором, потому что машина наша стоит рядом возле Майдана, э, для заправки, для быстрого реагирования, просто на ближайшую заправку. И там, когда они достали канистры и начали заправлять, к ним пришли, заломали руки милиционеры, представители и сказали, что ребята, вы активисты Майдана, вы тут непонятно чем занимаетесь, вы, наверное, берете топливо для того, чтобы делать коктейль молотого. Но наши ребята, на самом деле, на сегодняшний день это очень трудно себе представить. Кто-то а был був на... из представлений <coughs> вот, yeah. И yeah. смотрите, что самое интересное, что они просто забрали привели и его увезли в РВД, в Непровское, uh -huh. мы как бы сразу проагировали потому что еще он на телефоне был, что его туда везут и наш адвокат, когда он туда приехал, он говорит, ну вот у нас есть факты, извините, uh -huh. дело в том, что я лично веду статистику по затратам, что у нас куда идет, у нас это видит весь Майдан, то есть может здесь фотографировать и видео показать, мы снимали, как это происходит, что мы каждый день заправляем хочешь не хочешь, закончился, мы поехали, какой там коктейль молотый, какие там противоправные действия активиста Майдана. Мы вообще не к этому моменту отношения. Мы, как и вы, журналисты, просто транслируем все, что есть на видео и пишем об этом. И как бы о а необходимости они никуда от этого не деваются. Но он все равно говорит, у нас есть доказательства, и будет суд. И дело в том, что он же не один наш, Володя. Их очень много таких людей, которых одномоментно в течение двух суток просто по всем э, заправкам близлежащим. Я так понимаю, что они на Майдане следят, потому что генераторы возле каждой палатки, возле каждого намета. И все точно так же заправляются. И на сегодняшний день бензина централизованно очень мало привозит. И каждый думает о себе самостоятельно, как можно. У нас люди поддерживают, считают нам деньги, мы их берем и просто покупаем. Так они большое количество. Но ну, я не помню, сколько мы можем от вода у, нас, у нас спросить такое количество. Ну, человек 35 на сегодняшний день сидит вот так просто схваченных на заправку. Им такие левые какие-то обвинения. Угу. А что есть какая-то информация, где и когда будет суд? Сегодня будет суд. Значит, он находится у нас на сегодняшний день. Володя его перевели с Днепровского РВД. Сейчас у меня записано на подол. Называется это... Они знаете, что еще делают? Это называется на Глубочинской изолятор временного задержания на подоле на а, Они не сообщают точной даты суда, Доктор, специально, знаем, чтобы наши сегодня журналисты сегодня... не подъехали, не снимали, знаем, и чтобы адвокат, что? вдруг он опоздает, потому что вот они говорят, что буквально, наверное, за 10 минут, они не могут не сообщить. Но это делают очень быстро, чтобы у нас как бы не получилось. И на сегодняшний день на сажу э, журналисты очень сильно поддерживают. Мы делаем ну, акцию, причем международного характера, мы написали очень много статей по всем СМИ и так, Европы, поплачу. и, и Америки, и Канады, что вот такая ситуация существует. Это полностью нарушение вот наших с вами свобод, наших прав, как журналистов и просто как людей. Что мы на сегодняшний день, вот фактически, как бы по всем там фактам ничего не нарушили. А ну, нас обвинили это по этому закону, что тому, мы провокаторы, и, понимаете, мы, сейчас... мы против закона и против угу, власти. Да. Если сейчас, в принципе, Володю э, да. то да. фактически может, даже за даже заправляет в бак бензин, потому да. что скажут, что ты потом поедешь на Майдан с его и будешь делать да. коктейли молота. Вот, ну, а а что есть. делать людям, которые живут в на Душевского? У них машина, не заднего двора, точно так же. А что делать, кто на Городецкого живет? Они все с транспортом. Ну что нам, поумирать, поздыхать, машины свои оставить и ходить пешком и ползать. и Нет, уже скоро нельзя будет ехать. Такая да я вам больше скажу, вот на сегодняшний день ситуация, вот я пришла, у меня разбита вот нога полностью вся, это отстреляно на резиновой пули. сюда мне она тоже попала, разбила, нафиг еще. Что я делала? Мы просто снимали видео, и у нас так побиты, в принципе, все операторы бачения. У нас буквально просто за... 6 человек постраждал. Я вам не... не просто говорю, что там летают бомбы, непонятно кто стреляет. Идут, мы снимаем именно этих внутренних войска, где целенаправленно снайперы резиновыми пулями, потому что руки... Глаза, лицо, потому что мы камеру держим вот так. Слава богу, камеру еще закрываемся. Если нет очков, потому что в первый день мы даже представить себе не могли, что такое может быть. Мы просто шли снимать. А когда оттуда летят целенаправленные пули, хорошо, а что, что травматически. По их законам, на сегодняшний день, как они написали, они могут огнестрельное оружие против нас применять. Что это происходит? Что делает власть нашим народом? Они не думают, что обратно. Они ввели, мы мирным путем, стояли на Майдане, говорили, что мы хотим в Европу, да, мы за правовое цивилизованное государство. Что получилось? Они нас всех просто ввели в военные действия. И я не понимаю, что сейчас это будет по всей стране, потому что ну, мы не россияне. Вот. Мы как бы будем отстаивать свою справу.